Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы с Эдиком находимся в командировке в городе Санкт-Петербурге, и здесь мы строим уникальный резной камин из белорусского кирпича, он называется Карынский. Мы этот кирпич, кто видел в наших видео, вытащили у нас по месту, заполитовали и привезли сюда в Санкт-Петербург. Уже 3 поддончика мы подали внутрь, у нас еще осталось 2 поддончика. Также привезли и укладываем на нашу глино-песчаную смесь, собственно, производства компании Каска. К нам еще приезжали на той неделе ребята из Санкт-Петербурга, печники, и привезли нам такой интересный именной кирпичик в количестве где-то около 20 штучек, и мы повезем его к себе в Пинск. Вчера также приезжал клиент и привез нам наш белорусский флаг. До этого здесь висел и висит российский флаг, а сейчас уже 2 флага вместе. Здесь мы себе оборудовали такое местечко, режем кирпич, дотачиваем нужное количество. Эдик. Привет. И также нам ребята привезли вот такие интересные утюжки на экспозицию в Пинск. А здесь, когда у Эдика есть свободное время, он вытачивает из коричневого кирпича фигурный кирпич на трубу. Давайте пройдем, покажу, что мы за эту недельку уже сделали. В этом доме клиент хотел установить топку. Топка — это у нас остов для быстрого прогрева помещения путем конвекции. Снизу заходит холодный воздух, и проходя вдоль стенок этого камина, нагреваясь, он будет подаваться через отверстие, которое мы здесь поставим в виде решеток жалюзи, и эти решетки, ребята, будут закрываться, и, двигаясь воздух внутри кирпичного короба, будут нагревать эти кирпичные стены. Установили мы уже на нашу трубу, подключили отводами к нержавейке, сделали такие отверстия, это для того, чтобы сюда заходил воздух и дополнительно снимал температуру с этой трубы и подавался также в помещение. Так у нас, ребятки, красивенько выглядит. Эти простенки мы делаем утолщенные, это для того, чтобы здесь стала дверная коробка. И нам, ребятки, чтобы вот справа и слева был красивый лицевой кирпичик, мы с одного кирпича срезаем лицевую поверхность, и то же самое делаем с этой стороны. Ну что, ребятки, продолжаем дальше. Оставайтесь с нами и смотрите, что будет.
Так, чьи-то ножки торчат. Кто это туда залез? Не могу вылезти. Ну-ка. Спасать. Так, телефон сюда. Покажу, что я тут делаю, ребятки. Смотрите. Нам здесь пришло сейчас. Ребятки, я залез сюда, и мне нужно было подкрутить вот эти болты, гайки подкрутить, чтобы нам опустить на 4 миллиметра ниже. Вот, я, как я говорил, вот здесь я вот эти пяточки подварил, вот этими опустил, а этими сейчас я законтрагаю нужную высоту. И смотрите, как у меня здесь очень тесно, видите, как еле-еле сюда, ребятки, я пролез. Но это очень хорошо, что я не сильно плотно. Вот, все сделали. Сейчас будем с вами вылазить как-то. Вот так, видите, как я еле-еле. Эдик, на-ка, сними, покажи, как я влажу. Давай. Смотрите, вот так я вылажу, смотрите. Очень все тесно. Надо будет снять рубашку, потролись. Видите, как я... Вот так. Вот так, ребятки, я вылажу. Потолще был бы, застрял, да? Да, если я был пузанчиком, то не получилось. Все. Ребят, сегодня у нас понедельник вечер. Что сделали? Проложили мы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочков. Подготовили под нашу перемычку. Ее уже занесли мы в дом. Вот, чтобы она у нас здесь аккуратненько, ребятки, подсыхала. Завтра ее мы зафугуем. Вот. Пока на ночь так оставим, чтобы все шовчики еще подсохли. Также, как вы ранее видели, я залазил сюда в нишу. И здесь у нас получается высота 21,5 сантиметра. У меня получается обхват груди 21 сантиметр. Это немного и немало. Но как раз хватит, чтобы сюда можно было спокойненько пролезть. Все, ребятки, видите, опустили мы на 4-5 миллиметрика. Вот, чтобы все было четенько, чтобы когда ставить на раствор, чтобы здесь у нас был зазор где-то 5-6 миллиметров. Это мы уже сделаем завтра. Вот так у нас получается. Эдик-то сейчас покажу, что там делает и что мы тут сделали. Эдик промывает. Также поставили тючок. Он у нас пластиковый. Его покрасили в черный цвет. Такого железного мы пока не нашли. Все, завтра поставим перемычку. Будем делать уже наши, ставить сюда колбаски и также карнизик. Ну, есть длина, не много. Это попало. Ну что, ребятки, давайте помогайте нам. Значит, вперед выдвигается. Все, значит, сюда. Ребятки, мы уже установили нашу перемычку. Все получилось четенько по углу. Здесь все то же самое. Также и по зазорчикам. И здесь вот где-то 5-6 миллиметров. Вот, а в середине чуть-чуть выше, так как немножко рамка прогнута. Но это ничего страшного, там на 1 миллиметр. Сейчас вот там здесь образуется тень, и этого зазора не будет у нас практически видно. Сейчас будем выставлять угловые элементы и двигаться дальше. Наша задача до обеда положить здесь 2 ряда кирпича и после обеда уже сделать полочку. All the things start to move. There's a ghost in my bedroom, keeping me
Сегодня у нас, ребята, вторник, вечер. Что сделали? Как вы ранее видели, мы смонтировали нашу перемычку. Под нее двумя рядами, чтобы выйти нам в уровень и положить вот эти кирпичи, мы выложили колбаски. Вот, если кому интересно, у нас получается размер идет 3 от угла на 3. Делаем такое красивое скругление. Здесь у нас по ширине будет 4 сантиметра с выносом. Мы уже 5 ее не делали, чтобы оно не казалось сильно громоздко и большое. 4, а здесь мы делали 5. Потом положили кирпичи на торец. Каждый из кирпичей мы подрезали на 11 сантиметров во всю длину, чтобы срезать эту ребристость. И также, чтобы нам красиво, практически целыми торцовыми кирпичами выйти без вставышей. Так смотрится нормально. И сейчас эдиком нам и не хватило 7 кирпичей. Мы будем их дотачивать. Кое-какие поменяем и положим уже на боковые стеночки. Так уже, ребятки, выглядит красиво, мощно, необычно. Продолжается дальше наша работа по задним стенам. Также будем делать срез вот здесь. Я вам завтра уже покажу. Ребятки, сегодня у нас среда. Выставили мы нашу полочку. Еще наточили 8 штук кирпичей, чтобы у нас было из чего выбрать, так как видите, вот какой кирпич, когда у нас пойдет на срезовом. И будем продолжать дальше мы делать нашу красоту. Вот. Такая мощная красавица у нас получается. Смонтировали, ребятки, мы нашу полочку. Она еще в таком черновом варианте. Еще будет здесь дорабатывать, так как видите, здесь есть такой маленький выступ. Все это зашлифуется и будет четенько. Идем сейчас на обед. Аккуратно все подсохнет сейчас. И уже будем делать наше сужение. Доложу тот рядик и все. Погоним дальше. Как столько получается вообще. Пушечка такая. Вкуснявая. Ребятки, сегодня у нас среда, вечер. На сегодня мы закончили. Проложили вот эту полочку. Где-то 8 кирпичей мы вытащили. Уложили ее. Сделали вот такие в кирпичах подрезы, чтобы можно было положить уже кирпич со смещением. Чтобы было хорошее основание и упора. До конца я не доложу, так уже поздно. Завтра же мы аккуратненько все, ребятки, подрежем и прогоним дальше. Вот. А здесь у нас будут такие кирпичики, они будут срезаться на 6 сантиметров. Вот. И будет такая делаться красивая ниша. Она служит как декорация, и также она будет быстрее прогреваться, чем сам этот кирпич, и отдавать тепло сюда в помещение. Так у нас, ребятки, получается. Ребятки, сегодня у нас четверг утра. Продолжаем дальше нашу работу. Уже выставили все порядком, чтобы все было красиво, четко. Сейчас я уже доложу этот ряд. Вот. Поставим уже наши веса, которые приехали с нами с Беларуси, с Пинска. Вот. Конечно, нам немножко их не хватает. И будем что-то уже придумать для себя другое, чтобы можно было смонтировать и работать выше. Ну, я думаю, что справимся. И будет все отлично.
Ребят, сегодня у нас четверг, на сегодня мы закончили. Что сделали? Проложили 4 ряда кирпича, доложили вчерашний ряд. Также по согласованию с клиентом мы обрезали вот это бревно по ширине проема и то. И также на 5-6 сантиметров подровняли вот эти бревна, чуть их сместили в сторону, чтобы нам уже простенком пойти дальше и отбревать это будет сантиметр-полтора. Завтра будем уже продолжать нашу работу. Так у нас все красивенько выглядит. Установили также наши леса. Нам их не хватило. Поставили вот такой крепкий, мощный стол. А сзади просто перекинули доску. Здесь я в основном стою и работаю, а одной ногой стою там на доске. Так у нас тоже красиво все, ребятки, получается. Осталось там рядиков 5-6. И будем уже перекрываться и выходить на нашу трубу. Ребят, продолжаем мы дальше. Проложили мы сегодня 2 ряда кирпича. И сейчас будем уже вытачивать такой внутренний арочный переходик. Справа слева кирпичики мы подготовили, обозначили фигуру. И сейчас я буду с помощью вот болгарочки такого хорошего диска Дистар аккуратненько все это, ребятки, вытачивать. Хотели на столе это все сделать, но движение, если там в пару миллиметров будет, сразу видно переход. Я думаю, сейчас мы это все сделаем, будет все у нас красивенько. Ну вот, ребята, столько пыли. Дайте телефончик. Вот такой у нас тщательный процесс. Это у нас такая черновая обработка, еще немножко подшлифуется. Вот. А пыли сколько у нас, ребята. Ну это мы еще уберем по пылесосам. И лучше так точить по факту, если есть такая возможность. То что, ребятки, как-то так. Продолжаем. Ну что, ребятки, будем вдуваться. Хорошо, что у нас есть воздух. Как-то так. Сегодня пятница, вечер. Время очень быстро идет. Что сделали? Проложили 3 ряда кирпича. В этих 2 рядах мы вырезали арочную такую нишу. Это у нас идет такой переход с галтели в арочку. Еще чуть и подправим ее, чтобы у нас был кантик более ровнее и красивее. Должны ряд карниза, и у нас еще будет 2 ряда. Вот сейчас покажу вот такого интересного, ребятки, кирпичика скругленного. Сзади мы открыли 2 отверстия под вентиляцию. Еще немножко здесь все посчищаем, чтобы было чисто, аккуратно. И дальше продолжаем вести нашу трубу. Вентиляция у нас здесь и здесь. Она будет у нас с жалюзями. А также будем по уголкам перекрываться. И продолжать дальше нашу работу. Сегодня у нас, ребятки, суббота. Проложили 1 ряд нашего карнизного кирпичика. Также в нем мы подготовили под перекрытие. Сдвиг у нас самого карниза на 5 сантиметров. И здесь полочка где-то получается около 5 сантиметриков. Перекрыли вен отверстия. Промыли здесь все, чтобы все без пыли, чтобы все было четненько. Эдик уже подрезал уголочки, 5. Сейчас я все аккуратненько здесь, ребятки, промою. Вот, и пойдем на обедик, пообедаем. И придем с новыми силами, будем уже делать перекрытие. И нам еще останется, ребятки, последний рядочек. И все, и у нас труба.
так у нас получается. Потом там снизу раствор, который там осыпался, мы там положили мешки, аккуратненько вытащим, все, чистим. Ребят, сегодня у нас суббота, вечер. Что мы сделали? Положили 2 ряда карнизной кладочки. Так он у нас очень красиво смотрится. И также мы перекрыли. Вот, сейчас залезу аккуратненько. Покажу. Сейчас тут обсуждали с клиентом интересный момент. А момент у нас какой? Здесь у нас будет идти лицевая кладка. А так как у нас стенка идет 12 сантиметров, мы решили здесь вот заднюю часть спилить на 11 сантиметров, так как она, вот смотрите, какая рифленая и некрасивая. И такую сделать типа нишу. Труба у нас и дальше так пойдет. Здесь у нас будут стоять такие решетки. Для начала мы поставим сюда рамки, а решетки расставятся после полной отделки, чтобы сама сетка не забивалась пылью. Здесь мы уже тоже поставили саму эту рамочку, и сюда уже поставится решетка с жалюзями. Сверху аккуратненько все, ребятки, перекрыли по уголочкам. Дальше у нас пойдет труба. Уже в понедельник мы с Эдиком еще проложим 5 рядов кирпича, считая с этим. И будет у нас красота. Я думаю, что за неделю, ребятки, мы должны справиться. Все, аккуратненько выходим. Так, аккуратно, аккуратно. Так. На этом, ребята, буду заканчивать свое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте такие ставить красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребятки, всем пока. До новых встреч и до свидания. Скоро будет у нас розжиг этой красоты.